Сказка «Принцесса Молчунья». Жил некогда один купец, и был у него единственный сын. Каждый день давал купец сыну 50 динаров. Да приговаривал: «Бери, дитя мое, покупай что душе угодно, а коли будет еще нужда, приходи». Так и жил юноша, забот не зная. Пил, ел, развлекался, но однажды крепко задумался. Не годится мне каждый день просить денег у отца. Надо самому отправляться в дальние страны купечествовать. Пошел он к отцу и говорит: «Дай мне, отец, 100 динаров. Пойду по белу свету, на людей посмотрю, торговать научусь». «Что ты, сынок?» — воскликнул купец. «Неужели тебе в отцовском доме плохо живется?» Но юноша твердил свое: «Хочу стать купцом. Делать нечего». Собрал купец сына в дорогу, а мать вынесла свое ожерелье и говорит: «А это тебе от меня. Если понадобятся деньги, можешь продать ожерелье». С тем и уехал юноша. Отцовские деньги истратил он в один день. Не на баловство и развлечения, а на помощь бедным людям. Осталось у него одно ожерелье. Совестно ему стало, что истратился, так и не начав торговли. И пошел он, куда глаза глядят. Долго ли, коротко ли, шел юноша. Видит, сидит рыбак, рыбу сетью ловит. Подошел он к нему и говорит: «Рыбак, закинь свою сеть. Посмотри, каково мое счастье». Закинул рыбак сеть и вытащил маленькую коробочку. «Отдай мое счастье», — попросил юноша рыбака. «Я отдам тебе эту коробочку. Заплати мне прежде 100 динаров». 100 динаров за одну коробочку? Да, 100 динаров. Но у меня ничего нет, кроме ожерелья. Тогда давай ожерелье. Вручил юноша рыбаку ожерелье, а сам пошел своей дорогой. Шел он, шел, пока не оказался в пустыне. Жажда его томит, голод мучает. «Открою-ка я коробочку, посмотрю, что там есть», — подумал юноша. Открыл он коробочку и не успел глазом моргнуть, как выпрыгнул оттуда маленький человечек. «Слушаю и повинуюсь». «А, юноша, что тебе надобно? Проси, что хочешь». «Я голоден, закрой глаза, потом открой их». Сделал юноша, как велел ему маленький человечек. Глядит, а перед ним скатерть с разнообразными яствами. Поел юноша, взял коробочку и дальше пошел. Шел он, шел, пока не пришел в другую страну. Видит, стоит дворец, весь сложенный из человеческих черепов. И кого юноша не спрашивал про этот дворец, никто ему не отвечал. Только одна бедная женщина рассказала: «У нашего царя есть дочь. Все у нее имеется, чего душа пожелает. Однако она никогда не смеется, не улыбается, слова вымолвить не хочет. Пускай. Говорит царь: разговорят мою дочь в 3 дня. Кому это удастся, тому отдам ее в жены. А кому не удастся, того велю казнить. Теперь мне понятно. Чьи-то головы», — молвил юноша. Достал он коробочку, открыл ее и говорит: «Настал твой час, разговоришь царскую дочь». «Слушаю и повинуюсь», — отвечал человечек. «Как придешь во дворец, спрячь меня под подсвечник». Пришел юноша к царю. Говорит, что хочет попытать свое счастье. «Сын мой, ты слишком молод», — отвечает царь. «Следы хорошей жизни еще лежат на тебе. Взгляни на эти черепа. Меня не страшит подобная участь. В таком случае подпиши условия в присутствии судьи и свидетелей». Подписал юноша условия, а царь скрепил его печатью и молвил: «Ведите его к принцессе». Привели юношу в покое принцессы и оставили одного. Тут-то и засунул он коробочку под подсвечник. Сидит, ждет. Вдруг видит, ходит принцесса. «О, госпожа, дочь царя! Приветствую тебя», — молвил он. В ответ ни слова. «Мир с тобой, принцесса». Молчание. «Ну, будь по-твоему, коли не хочешь со мной говорить». Может, подсвечник согласится. Повернулся юноша к подсвечнику и говорит: «Мир с тобой, царский подсвечник». «И с тобой мир», — отвечает подсвечник. «Поведай нам какую-нибудь историю, чтобы скрасить печальное время, в которое мы живем».
Так слушай же. Жили в давние времена 3 брата. Начал подсвечник. И была у них троюродная сестра. Каждый из братьев хотел жениться на ней. Спорили они, спорили. Так ничего и не решили. Тогда люди той страны сказали: пусть каждый отправится в путешествие. И кто вернется с самым ценным подарком, тот и возьмет девушку в жены. Ехали братья, ехали. Глядят, развилка 3 дорог. Разъехались они в разные стороны, и каждый нашел, что хотел. Младший брат – источник живой воды, средний ковер-самолет, а старший – всевидящее зеркало. Съехались они у развилки. Старший брат взглянул в свое зеркало и говорит: «Братья, сестра наша умирает, летим», – молвил средний. Сели они на ковер-самолете, в мгновение ока очутились в своей стране. Сестра их уже едва дышала. Взял тогда младший брат живой воды и влил несколько капель ей в рот. И девушка тотчас ожила, будто ничего с ней не было. Кончил подсвечник рассказ, а потом спрашивает: кто же из 3 братьев должен жениться на девушке? Не будь у старшего зеркала, не узнали бы они, что она при смерти. Не будь у среднего ковра самолета, не поспели бы вовремя. А не будь у младшего живой воды, не удалось бы ее оживить. «Конечно, младший брат!» — воскликнули Ноша. «Не найди он живой воды, не ожила бы она». И вдруг принцесса Молчунья заговорила, и речь ее отличалась красноречием. «Юноша, твои рассуждения мне непонятны. Если бы не старший брат, который нашел зеркало, они никогда не узнали бы, что девушка умирает. Никогда бы не добрались до нее, никогда бы не оживили. Нет, она должна достаться только старшему брату, который нашел зеркало, судья и свидетели, тайком наблюдавшие за ними. Были очень удивлены, видано ли? Принцесса Молчунья только что говорила, как самая настоящая болтушка. Посмотрим, что будет завтра, сказали они себе. Все ушли. А юноша притворился спящим. Подкралась принцесса к подсвечнику и говорит: «Мир с тобой, а царский подсвечник». Ответа не последовало. Разгневалась принцесса великим гневом и сломала его. Наутро вытащил юноша коробочку из-под сломанного подсвечника и спрашивает: «Теперь куда положить тебя?» «Положи меня под кресло». Ночью повторилось все сначала. Как ни пытался юноша разговорить принцессу, ничего у него не вышло. Наконец он сказал: «Не хочешь говорить, не надо. Может быть, кресло побеседует со мной. Мир с тобой, у царское кресло». «Мир с тобой», — ответило кресло. «Расскажи нам какую-нибудь историю. Помоги ночь скоротать». «Хорошо, расскажу я вам историю. Путешествовали некогда 3 человека: плотник, портной и шейх. Однажды ночь застала их в пустыне. Решили они спать по очереди. Первую треть ночи бодрствует плотник, вторую портной, а последнюю шейх. И вот пока остальные спали, выстругал плотник из полена куклу, сменил его портной, сшил кукле платье. Проснулся шейх, увидел куклу по образу и подобию человека, но без души. Обратил он свои молитвы к Аллаху, дабы вдохнул он в куклу живую душу. Аллах внял молитвам шейха, и кукла стала живой девушкой. Наутро поспорили путники, кому она должна принадлежать. «А как, по-твоему?» «Шейху, конечно», — ответил юноша. Вдруг, как и в прошлый раз, заговорила принцесса. «Мне странно вас слушать. Кому, как не плотнику, жениться на ней? Не смастерил он куклу. Девушки не было бы. Плотник должен жениться на ней». Прибежали судья и свидетели к царю. «Вот уже 2 ночи твоя дочь разговаривает, о царь!» «Моя дочь?» «Да ладно, ступайте, посмотрим, что будет на 3-ю ночь». Тем временем юноша притворился спящим. Подошла принцесса к креслу и говорит: «Царское кресло, мир с тобой». Но кресло молчало. «Да как ты смеешь? Наша собственность. Не отвечать мне». Разгневалась принцесса и сломала кресло. Наутро вынул юноша коробочку из-под разбитого кресла и спрашивает:
А теперь куда мне спрятать тебя? Положи под свою челму. Принцесса не сможет причинить ей вреда. На третью ночь обратился юноша к принцессе с такими словами. «Дорогая принцесса, ты говорила 2 ночи. Скажи и сейчас хоть слово». «Молчание, 1-ю ночь», — продолжал юноша. «Ты сломала подсвечник. Во 2-ю кресло. Эти вещи принадлежали тебе. И ты была вправе поступить с ними, как заблагорассудится. Теперь же я поговорю со своей челмой. Мир с тобой, у челма». Приветствовал он челму. «Мир с тобой, а хозяин? Что тебе надобно? Почему бы тебе не устроить для нас веселое представление? Мы хотим песен и танцев, и тот час 7 прекрасных девушек вышли из челмы. 1 танцевала с бубном, 5 пели. 7 пела в барабан. Всю ночь развлекался юноша. Взыграла в принцессе ревность. Кинулась она к нему, он ей и говорит: «Уйди. Разве ты не видишь? Эти девушки лучше тебя». А судья и свидетели пошли к царю и рассказывают: «О, царь времени, 2 ночи твоя дочь говорила, а сейчас громко бранит юношу, так как ее одолела ревность». «Не может этого быть!» — воскликнул царь. «Я должен видеть это собственными глазами». Вошел царь на женскую половину и видит, сидит принцесса, обиженная, лица на ней нет. «Что с тобой, дочь моя?» — недоуменно спросил он. «Да чего же несправедливо устроен мир, батюшка?» Отвечала принцесса. «Я полюбила этого юношу, а он меня гонит прочь. Тебе и впрямь не нравится моя дочь?» Грозно спросил царь юношу. «О, царь времени! Я полюбил ее с первого взгляда», — ответил он. И велел тогда царь готовиться к свадьбе. Много лет до самой старости жили супруги в любви и радости. Сказка о гиене. Жил один султан. Сказка о гиене. У него было 3 сына – Слейман, Кемаль и Али. Дворец султана стоял на вершине горы. Это был очень красивый дворец с зубчатыми башенками и золотыми куполами, на которых играли солнечные лучи. Стены его были украшены росписью и мозаикой. Счастье и покой царили во дворце. Все любили султана и его сыновей. Но среди приближенных султана был один человек по имени Месауд, коварный и хитрый, который не мог спокойно взирать на счастье, царившее во дворце. Каждый вечер к этому человеку являлся шайтан и, устроившись у него в ногах, разжигал глубоко таившуюся в его сердце ненависть к султану и его сыновьям уничтожь, богатство и нарушь благоденствие, своего повелителя и его сыновей. Говорил шайтан: «Верь мне, я помогу тебе причинить зло этим юношам. Они щедро одарены умом, красотой и отвагой, в то время как ты обделен этими достоинствами. Ты некрасив, труслив и горбат. Ни одна женщина не желает иметь себя своим мужем. У принцев же самые красивые в мире жены». И так повторялось из ночи в ночь. Однажды было во дворце большое торжество. Праздновали 20-летие младшего сына султана. Али в огромном саду поставили шатер, и там на пушистых коврах восседали знатные гости. Играли флейты. Все, собравшиеся, внимали их печальным напевам, которые, однако, не омрачали общего веселья и радости. Все с удовольствием наблюдали за сыновьями султана, которые гордо горцевали на разгоряченных конях, сидя в седлах из белой кожи с серебряными фестонами. Как они были прекрасны! Султан смотрел на сыновей с обожанием. Все гости превозносили их всячески. Только один, у которого сердце было чернее вороного крыла, злобно молчал, сидя рядом с султаном. Он с трудом сдерживал бешенство. С этого момента злой горбун решил мстить. Пришла ночь. Как всегда, шайтан был у его ног. Горбун исходил злобой и, уже не колеблясь, сказал решительным тоном: «Я хочу стать прекрасным, как сыновья моего повелителя, таким же храбрым и благородным. А их ты должен превратить в ужасных птиц или животных по твоему выбору. И пусть горе войдет в этот дворец,
Шайтан посмотрел на него с ухмылкой и ответил: «Я могу исполнить только 2 твоих желания. Выбирай, какие. Взамен ты приложишь палец к углу этого пергамента». И он протянул Месауду лист, на котором были начертаны огненными буквами страшные слова: «Я продаю мою душу дьяволу, дабы достичь власти. Я скрепляю сей договор моей кровью». Вероломный Месауд задрожал, едва прочел эти слова. Он страшно испугался и готов был отказаться от мести. Но шайтан взмахнул рукой. Стена комнаты стала прозрачной. И Месауд смог увидеть 3 сыновей султана в окружении их счастливых жен. Это видение вновь распалило в нем гнев. Он взял иглу, уколол палец и приложил его к пергаменту. Тотчас дикий хохот потряс комнату. И появился демон в окружении адского пламени. «Теперь ты мой!» — воскликнул он. «Что ты хочешь, чтобы я сделал для тебя?» Месауд подумал и сказал: «Чтобы ты дал мне красоту и благородную осанку. И еще я хочу превратить 3 принцев в ужасных воронов. Вот мои желания». Демон склонился над ним, накрыл своей большой черной мантией, и тот вдруг почувствовал, что его горб исчез. Спина выпрямилась, и лицо изменилось. Месауд подбежал к зеркалу и не поверил собственным глазам. Он был прекрасен как день. Демон посмотрел на него и, усмехаясь, сказал: «Теперь я ухожу. Первое твое желание я исполнил. Второе выполнишь сам в присутствии сыновей твоего повелителя. Ты можешь их превратить во что пожелаешь. Я тебе доверяю. Прощай». И он исчез в дымящемся облаке. Месауд поспешил одеться в новые красивые одежды и потихоньку покинул дворец. Была еще ночь. Оказавшись на улице, Месауд подошел к воротам дворца и громко постучал. Стражником он назвался сыном одного султана, путешествующим ради собственного удовольствия, и сказал, что хотел бы быть принятым властителем этой страны. Обманщик был настолько красив и благороден, что стража, не колеблясь, впустила его и проводила в тронный зал к султану. Едва Месауд вошел в зал, как собака скочила и рыча убежала, будто за ней гнались джинны. Султан удивленно посмотрел вслед собаке, затем на незнакомца, еще больше удивился, ибо незнакомец был очень красив собой и отличался благородной осанкой. Султан осведомился, что привело его к нему во дворец. Тот отвечал с большим достоинством и почтением, и султан предложил ему погостить во дворце несколько дней. Месауд согласился. Затем обманщик молвил проникновенным голосом: «Я слышал, о благородный повелитель, что у тебя есть 3 сына, прекрасных, как природа в цвету, храбрых, как львы с длинной гривой, и мудрых, как зеркало, которое отражает мысли, когда они чисты. Я был бы счастлив познакомиться с ними. Слава об их достоинствах дошла до дворца моего отца, султана Сиди бин Зиде». Польщенный султан позвонил в колокольчике, приказал страже предупредить его сыновей, что прибыл гость, которого он хотел бы им представить. Не прошло и четверти часа, как красивые и благородные принцы явились. Коварный Месауд любезно приветствовал их. После ответных приветствий он был приглашен разделить с ними трапезу. Злодей ликовал. Скоро свершится его месть. Месауд был весьма искусен в умении вести беседу, поэтому принцы и султан слушали его рассказы как зачарованные. Но кошки и собаки, которые до того были в комнате, убежали в страхе. Вечером, пожелав всем спокойной ночи, султан удалился в свои покои, сославшись на преклонный возраст. Месауд остался один с 3 принцами. Наконец наступил долгожданный миг, и злодей высказал про себя свое желание. Тотчас принцы превратились в птиц, но не в зловещих черных воронов, как того желал Месауд, а в дивных райских птиц с цветным сверкающим оперением. Пронзительно крича, птицы вылетели в открытое окно. Месауд успел броситься на пол и притвориться, будто он без сознания. Затем он медленно поднялся
и ушел в отведенную ему комнату, утолив свою ненависть. Он лег спать и быстро заснул. Но во сне его охватил страх. Он испугался Божьей кары. Больше Шайтан его не посещал. Утром Месауд проснулся от криков, плачей и стенаний. Быстро поднявшись, он пошел узнать новости и якобы впервые услышал об исчезновении сыновей султана, тем более загадочным, что их кони остались в конюшне. Бедные родители и жены принцев были в отчаянии. Ах, как ликовал этот злодей! Он видел отчаяние этих людей и наслаждался их слезами. Глаза у него блестели, а душа была мертва, как у шайтана. Которым он стал, он притворился, будто сострадает всем. И его понурый вид тронул сердце бедного отца. Если бы они знали правду, как бы они его наказали? Жена Аля, младшего из братьев, которую звали Зубейда, была не только очень красивой, но и очень умной. Она посмотрела на Месауда и прочитала в его глазах тайное ликование. Подозрение закралось ей в душу. Что делал этот человек среди них? Откуда он пришел? Почему при его появлении убегают собаки? Куда исчезли принцы? Подойдя к нему, она молвила: «О, юный принц, спасибо за твою преданность, но я была бы счастлива узнать, откуда ты пришел?» Месауд не растерялся и тут же ответил: «Я прибыл издалека, с самого юга Морока». И вдруг Зубейда почувствовала запах сёры, который исходил от этого человека. Запах был настолько сильный, что она, объятая страхом, убежала в свои покои. С этого дня во дворце поселилась Горе. Старый султанка занедужил и слег. Он лишился своих возлюбленных сынов, и никто не знал, где они. Сколько продлятся поиски? Месяцы? Годы? И увенчаются ли поиски успехом? Скорбящий султан попросил Месауда остаться около него и помогать при решении важных государственных дел. Хитрец был так заботлив и ласков, что султан ему и предложил наследовать свой трон, так как он был уже не в силах самоуправлять страной. Обманщик с радостью дал согласие и взошел на престол. Какая победа! Злодей устроил пышные празднества, стал носить одежду из шелка, расшитую алмазами и драгоценными камнями. Направителем он был жестоким и несправедливым. Новый султан стал грозой для всего народа, а прежний султан был болен. Увы, не мог ничего сделать. Жалобы жены и сног только усиливали его. Горе! Однажды Зубейда стояла у окна и думала об исчезновении своего любимого мужа. Вдруг дивная райская птица села на подоконник и посмотрела на нее печальными, нежным взглядом. Из глаз птицы катились слезы, которые превращались в алмазы чистой воды. Взволнованная женщина приблизилась к птице и стала легонько гладить ее по прекрасным перьям. Та позволила ей это, гладя шею птицы. Женщина вдруг почувствовала под пальцами тонкую цепочку, а на ней золотой медальон с изображением руки Фатьмы. В ужасе женщина закричала. Она узнала медальон, который подарила любимому мужу в день его 20-летия. Сомнений быть не могло. Вот выгравировано его имя. Птица вырвала клювом перо из своего крыла, подлетела к столу и, обмакнув его в чернильницу, написала на куске пергамента, который лежал на столе, такие слова: горячо любимая жена, я твой муж. Шайтан превратил меня и братьев в райских птиц. Иди к Сиди Слеману». И Зубейда читала. Но в этот миг на улице раздались тревожные крики. Птица выпорхнула в открытое окно и присоединилась к улетающим братьям. Они быстро исчезли в облаках, а шум поднял злодей Месауд. Он прогуливался по террасе, когда вдруг увидел райских птиц. Он тотчас узнал их и приказал стражникам стрелять. Но, к счастью, ни один из стражников в них не попал. Вся трепещущая молодая женщина бросилась к женам братьев мужа и все им рассказала, взяв с них клятву не говорить никому ни слова, даже старому султану. Те поколелись все держать в тайне
Между тем Зубейда послала гонца на самый юг Марокко, чтобы узнать, действительно ли принц оттуда родом. Но никто ничего о нем там не знал. Итак, это был самозванец и злодей. Не откладывая надолго, молодая женщина собралась в путь, заявив всем, будто отправляется по святым местам молиться за душу пропавшего любимого супруга. На самом же деле, Зубейда в сопровождении 2 служанок поспешила к Сиди Слейману, о котором ей написала «Райская птица». После долгой тяжелой дороги пришли они, наконец, в Зеленую долину, где жил святой отшельник. Сделав знак служанкам подождать ее, Зубейда вошла в жилище Сиди Слеймана и упала к его ногам. Старец поднял Зубиду и приветливо заговорил с ней. «Я знаю. А прекрасная газель, зачем ты пришла? Твой муж со своими братьями посещает меня каждый день. Не плачь, скоро, совсем скоро справедливость восторжествует. Ты должна помочь братьям вернуть человеческое обличие. Вот что ты должна будешь делать. Каждую ночь выходи в дворцовый сад. Когда лунный диск, пойдя на ущерб, станет виден как раз наполовину. Собери лепестки жасмина и пришей их на 3 шелковые рубашки, которые я тебе дам. Но будь осторожна и внимательна. Надо покрыть рубашки так, чтобы ни один лоскуток шелка не был виден. Это очень тяжелая работа. Тебе придется спешить, ибо рубашки должны быть готовы за 3 ночи. Но учти, если будет виден хоть самый маленький лоскуток шелка, это будет все равно, как если бы ты ничего не сделала, и птицы никогда не превратятся в людей. Утром 4-го дня птицы покажутся в окне. Ты набросишь на них эти рубашки, и чудо свершится. Это все, что я могу тебе сказать. Иди и не печалься ни о чем. Последний мой наказ. Не говори никому ни слова и делай все сама». Зубейда поблагодарила святого старца и ушла. Унося надежду в сердце, молодая женщина сделала все, как велел святой. Набрала охапки жасмина, оборвала лепестки и поднялась с ними на самую высокую башню, почти недоступную людям. Там все было увито паутиной, и множество птиц свили свои гнезда. При виде женщины птицы не улетели, ибо сердце ее было чисто. Она не могла причинить им зла. В первую ночь Зубейда покрыла лепестками 1 рубашку. Она так устала, что днем заснула прямо за обеденным столом, чем весьма обеспокоила родных. Но очнувшись, она сказала, что это просто легкая усталость. И во 2-й раз повторилось то же самое, и в 3-й. Зато к исходу 3-й ночи все 3 рубашки были готовы. А с восходом солнца 3 райские птицы влетели в башенное окно. Молодая женщина быстро набросила на их прекрасные перья, жасминовые одеяния, и чудо свершилось. Перед ней стояли 3 молодых людей. Обезумев от радости, кинулась Зубейда в объятия своего мужа, и тот нежно прижал ее к своему сердцу и поцеловал. Оба брата благодарили ее за свое спасение. Рассказали тут братья, как их заколдовал коварный Месауд. Они уже знали, что это был именно он. Святому Сиди Сулейману было ведомо о договоре Месауда с дьяволом. А злодей в это время, ни о чем не подозревая, сидел на троне в главном дворцовом зале. Предстали перед ним братья. Он сперва испугался, а потом пришел в дикую ярость. Стал осыпать их бранью и богохульствовать. Принцы взялись было за сабли и хотели его зарубить. Но Зубейда остановила их. «Нет!» — крикнула она. «Не марайте свое оружие кровью шайтана. Пусть Аллах его накажет. Люди не могут его убить». Едва она произнесла эти слова, как вероломный Месауд превратился в страшную гиену, пожирательницу падали. Гиена, злобно рыча и низко волоча зад, кинулась прочь из дворца. Султан увидел своих сыновей, и радость вновь поселилась во дворце. Вновь засияли счастьем лица людей этой страны.